Давайте все, макароны сварить. Но он пьяный, он, блядь, не, он безобидный. У него, я тебе скажу, в жопе-то играет еще. Вот этот пьяный-то чучело. Сань, не делай, сейчас макароны сварятся. Ебануты. Блядь, не глотайся. Ты что, в натуре дурак? Горько. Блядь, что происходит вообще? Один бачка нормально. Я шарю за белок-то, блядь. Я ю. Чё, блядь? А я. Вот он, блядь, на зубах, нахуй. Да выплюнь ты, хули ты издеваешься на человека. Вот если надо тебе. На животных. Да он уже мертвый, он пьяный, блядь. Что, на туре съел, что ли? Да, вчера был пьяный. О, она еще этот, этого тоже съешь. А сам. У нас все как на подбор. У нас не соскучишься. Обдрищится и норм. Ну, согласен, да. Бля, ну это, смотри, у них это в жопе-то еще пульсирует вот эту тему-то. Но у них в жопе только говно, мне кажется, блядь. Там больше ничего нету, блядь. Я ебешь. Да, сейчас. Да, еще слеп не ебали. Блять, хрустит. Человек. Пчелу, блядь, оса пьяным съел. Подожди, говорит, не ешь, макароны сейчас что-нибудь готовили. Что, Сань, не мог потерпеть, макароны уже будут готовы. Да. Ты это пьяный, вот жрёшь. Чипсов не взял, забыл. Ой, ну, Санька, бля, я ебёшь. Ну, хули в Африке, блядь, едят. Бля, вот здесь что болит, здесь пиздец. У нас деревня, у нас, как говорится, тоже. Это место прям так, ну... Как немецкая, да, такая? Ну, типа, да, какая-то хуйня. А тут ведь это, ну, такое, знаешь, ну, кожа. Блядь. Андрей, верни моего коня. Женщина пишет? Да хуй знает. Конь сам. Конь тебе написал. Я верну коня попозже. Блять, опять в рот сами летят, что ли, блять? Я не понимаю, нахуй. Ты пчела, я пчела, вот. Внутри гнездо будет. Кушал, мы пока еще не кушали. Я макарон больше не ем, ребят. Он уже позавтракал. Скажи, я наелся пьяный ос, да? Рот-то закрой, у тебя льется, сейчас, блядь, полбадьи будет, ёб твою слюней. Хабаровску привет, Александр Джан. Макарон говорит, подожди, макарон еще. Там дают макароны. Мохнатый шмель, блядь. Да-да, я пчела, ты пчела. Вот. Давай эту песню поставим? Давай. А ты надо тебе был с ней вот так вот, раз, а потом. Давай еще одну поймаем.